Давайте обсуждать эти самые важные темы. Тарас Загородний появляется в эфире Украины сегодня. Тарас, здравствуйте, рад вас видеть. Да, здравствуйте. Ну вот, собственно, Трамп в лице пресс-секретаря Белого дома говорит, что США надеются закончить войну на этой неделе. Ну, Но... Давайте, я знаю, просто у вас такая позиция, что вы говорите, надо не словам Трампа по словам судить, да, а по действиям. И не раз приводили пример в нашей студии о том, как вот при демократах говорили одно, делали другое, а вот Трамп якобы говорит плохо, а делает наоборот хорошо. Скажите, он закончит войну на этой неделе? Ну, Во-первых, Трамп не сказал, что на этой неделе это про секретарь сказал, что будет что-то делать. Они говорят, что они работают. А дальше посмотрим. Ну, конечно, что на этой неделе ничего не будет, потому что Путин не собирается прекращать войну. А, но у них это что же тоже их тактика переговоров, в том числе с Россией. Давайте, давайте заканчивать, потому что у нас мы обещали и не надо тоже нам вставлять палки в колеса. Ну, Кремль не собирается делать никаких шагов, это очевидно. А то, что там какие-то разговоры идут, опять же, где действия? Ну, вот на, на территорию Украины залетает уже по 250 шахедов в день, да, а, то есть ничего, Путин не собирается ничего прекращать. Поэтому, опять же, на слова нужно смотреть на действия. Хорошо. Смотрим на действия, ждем этих действий, безусловно. Зеленский говорит, что за неделю, понятно, закончить войну невозможно. Более того, он в своей пресс-конференции сказал, что Трамп вообще-то не вечен, об этом тоже нельзя забывать. Сколько дальше будет развиваться эта перепалка между лидером Украины, и лидером Соединенных Штатов Америки, которую, ну, судя по всему, не мы это начинали, но в голове Трампа это может быть по-другому. И к чему это может привести в итоге? То есть реально есть какое-то окончание этому всему? Ну, смотрите, все зависит в действительности от нас и от Европы. Почему? Потому что в главной претензии Трампа они как были, так и остаются. Европа должна платить больше за свою безопасность. Да? То есть я уверен, если Европа, например, заявит о том, что она готова закупать, например, оружие на 100 миллиардов у американцев для, для поддержки украинской армии, я уверен, что и Зеленский как бы будет уже не диктатором, а вообще как бы совершенно другим человеком. И вообще кажется, что Трамп вообще является его лучшим другом, как, ну, по словам Трампа, конечно. Потому что все упирается в деньги сейчас. Они, американцы хотят выбить деньги с Европы, зная, что у них есть. Да? Очень достаточно много. Европа только на борьбу с ковидом потратила 3 триллиона евро. Полтора триллиона это вообще просто напечатали для того, чтобы закрыть все эти потребности. И тут вопрос, если у них деньги, да есть у них, конечно, деньги. А дальше Европа. Смотрите, тут интересный момент, что американцы-то говорят, что они хотят, чтобы европейцы были, ну, брали на себя больше ответственности за безопасность. Но тут есть один нюанс. Они все-таки полностью уходить из Европы не собираются и не хотят, потому что тоже терять рычаг давления на Европу, теряют рынок сбыта американского оружия и так далее. Это тоже для них такой неприемлемый вариант. И поэтому они будут сейчас следить, если европейцы, а европейцы сегодня там немцы, например, заявили, мы должны быть самостоятельными, например, в гарантиях ядерной безопасности. А в Европе есть две ядерные страны, это Франция и Британия. То есть дальше остается вопрос, что давайте делать отдельный военный блок. А тут как бы возникнет вопрос, что сейчас европейцы посчитают, что оказывается, если на базе украинской армии строить европейские силы обороны, то может и хватить сил. Ну, например, украинская армия, то, что вот планирует Зеленский, о чем говорит, у нас армия должна быть 800 тысяч. Да? Дальше кажется, что поляков, сколько там армия, 300 тысяч. Еще Северная Европа, если укрепить восточный фланг НАТО плюс ядерная безопасность, гарантия безопасности, например, Франции и Британии то кажется, что можно обойтись и без американцев, если еще развернуть наконец-то свою военную промышленность, как должна быть, заменить американцев во многих технологиях. Потом окажется, что и торговаться с американцами можно. О том, что зачем наше, ваше оружие нам тут, да? У нас есть свое оружие, чего не хотят вот, допускать американцы. Тут еще, знаете, очевидно, что они не так, не так вот прямолинейны, как кажется, что вот... Трамп полностью хочет, чтобы Европа была без американцев. Нет, он не так хочет, как и американцы не так хотят. Но тут уже начинается вот соревнование моделей. И это очень, кстати, выгодно для нас, потому что в любом, любом формате украинская армия как базовая армия Европы, как, которая готова гарантировать безопасность, она ну, является таким козырем для Украины и украинской ВПК. Может ли Украина наштамповать ракет больше, чем и дешевле, чем европейцы и чем американцы? Может. То же самое касается дронов и так далее. Дайте Украине 20 миллиардов. То, что вы там будете закупать, то, что стоит, например, у американцев и европейцев, может 100 миллиардов. То украинцы могут, например, за 50 либо за 20 сделать. Дайте, вкачайте ресурс в украинскую оборонку, да? И потом окажется, что по очень многим технологиям нет такой будет зависимости от Соединенных Штатов Америки. И Европа будет самодостаточно, а это и влияние и на политику в том числе. Нет такой зависимости от давления американцев и Китая, например, и России в том числе. Это тоже меняет полностью политический ландшафт вообще мира. И поэтому к этому нужно стремиться к этому нужно стремиться, это нужно делать. Украина должна делать свою домашнюю работу. Например, разрешить экспорт для наших экспортеров, производителей ВПК, чтобы они могли взаимодействовать как с американскими, так и европейскими корпорациями, загружать свои производственные мощности. Украина должна обеспечить страхование военных рисков, долгосрочные контракты, кредитование для предприятий ВПК и так далее. Потом окажется, что в этой конфигурации может, опять же, американцы еще будут просить возьмите наши тамагавки, а Европа скажет: ну не факт, что они сейчас нам нужны вообще, и будут ли нужны, мы еще посмотрим. Да, тут принципиально важно, конечно, понимать, что нету такого госзаказа. Вот мы сегодня с производителями дронов общались: действительно, дайте деньги, будет все готово. Ну, понимаете, Тарас, вопрос такой: оно все вроде как хорошо, если это действительно, то, как вы говорите, просто давление на Европу, чтобы она потратила свои деньги на закупку вооружения. Но зачем тогда вот это мы видим в новостях? США официально заявляют, что не поддерживают проект резолюции Генассамблеи ООН с осуждением России за вторжение в Украину и призывают его отозвать. Вот американская представитель об этом сказала: снять с голосования свой проект резолюции в пользу американского нейтрального документа, который, ну вот, кажется, в следующий раз вообще она выставит на голосование. Давайте признаем, что Украина напала на Россию, и вообще всем будет легче. Нет такого у вас впечатления, что это заходит слишком далеко? Нет, ну давайте так. Ну, просят, а мы не выполним просьбу. У нас есть своя позиция. А, а зачем? Если вы так уверены зачем такое вообще резолю... предлагать? Нет, С такой смотрите, трибуны? Ну, давайте так. Это, мы не знаем, это политические игры, их внутри в том числе. Мы не должны в этом разбираться. Мы должны идти отстаивать свою позицию. У нас вопрос, а если вы так уверены в голосовании по своей резолюции, а чего вы просите украинскую снять? Значит, не, то, не все так хорошо с поддержкой американской резолюции. Вы должны тоже понимать все эти внутренние расклады. Дальше. Ну, резолюция резолюции. Это, знаете, если бы Израиль смотрел, сколько на него резолюций было написано в ООН, которые потом отменялись, кстати. Вот. Они, бы они давно, знаете, в депрессию впали. Они на этим уже не занимаются. Они штампуют свое оружие и, доволь... и доказывают это на поле боя в первую очередь. Дальше, в 23-м году был проголосован, по-моему, мирный план Зеленского, или как он так назывался, с 12 пунктов, где все было сказано, требования России, и США, кстати, тоже проголосовали за него, и Венгрия, кстати, даже проголосовала, где было требование введения российских войск в всей территории Украины, репарации, обмен пленами и возврат всех людей, которые депортировала Россия. Так что, знаете, ну будет один документ, будет другой документ. Ну, если они хотят внутренние игры играть, это их не их не проблема в данном случае. Ну, Я не есть... считаю это Смотрите, для, нас, для да. нас важно, важно следующее. Поставки оружия американского идут, идут, не прекращаются. Все эти старые, фейки старые, вот, Тарас, старые. Что, что это, значит старые? Если контрактирован, что подождите. Или как? Ну, утвержденные, пусть идут. Пусть идут. Американские, этот, я считаю, что тут у нас панику начали разгонять некоторые депутаты относительно того, что американцы не продают оружие даже за деньги. Но я считаю, что это не так, потому что если американцы пообещали и заключили контракт, они его будут исполнять и Трамп не будет запрещать свои оборонки, запрещать, зарабатывать деньги. Вот. Они даже, когда санкции против кого-то вводят, они всегда переходной период оставляют для того, чтобы выполнялись контракты. Никаких официальных заявлений не было и так далее. А относительно старых и новых, давайте так, я вам скажу так. Если американцы сильно хотят, если американцы сильно хотят, им даже утверждение Конгресса не нужно. Все быстро так появляется, очень быстро, да, просто по звонку с Пентагона. Да, поэтому давайте обсуждать факты, а не то, что вот какие-то там домыслы старые, не старые. Есть контракты, Зеленский сказал, там, на 18 миллиардов, ну, они исполняются. Так что все эти игры сейчас на этом этапе, ну, идут. Ну, Трамп пытается, наверное, как-то договориться с Москвой. Он бьется пока в бетонную стену. Вот. Судя по тому, что вот вы говорили, обещали, что вообще будет встреча с Трампом в конце февраля. Вот выступает Руби, говорит, встреча с Путиным, возможно, после того, как будет установлен мир. То есть приблизительно никогда, потому что Путин не собирается устанавливать войну. Встреча следующая с американцами в Саудовской Аравии. Неизвестно, когда будет проходить, значит, ни о чем не договорились. Я даже вот эти претензии к Зеленскому рассматриваю с точки зрения того, что Трамп пытается найти э, такое, знаете, слабое звено, как у него в принципе в книжках написано, я и в эфирах, и до этого говорил, что э, Трамп попытается все-таки взять на слабо Украину, но не получается, не получается, они больше проблем себе получили, это когда вся Европа поддержала Зеленского, э, британцы вообще вежливо намекнули, что у них вообще не было выборов с 1936 по 1945 год, и демократия от этого в Британии не умерла, да, вот. А США нужны европейцы, потому что без них торговую войну с Китаем выиграть невозможно. Потому что если европейцы не поддержат США в торговой войне против Китая, то все эти разговоры о том, о преимуществах Соединенных Штатов Америки, о том, что они будут выигрывать, они будут сильно-сильно усложнены. Кстати, Рубио, действия, опять же, мы обсуждаем действия. Действия Рубио, как раз это глава Госдепа, подтверждает о том, что они чувствуют, что они уже перегибают палку. А вот, когда он звонил, уже обзванивал Европу, там успокаивал, не все так, как показалось и так далее. Поэтому давайте опять же о конкретике говорить и то, что сейчас происходит, а не о домыслах и все остальное. Ну просят снять, ну Украина не снимет, а что-то мы должны снимать. Если мы снимем, например, по резолюции, значит признаем, что Правильная резолюция, например, американская. А если американцы просят снять, то значит они как бы не сильно уверены в поддержке своей резолюции. Я хочу вам так сказать. Насколько вы оцениваете вероятность того, что россияне попытаются, а, увидев, что Трамп не а, прогибается также под, наверное, требованием России, ну, мы, по крайней мере, на это хотим надеяться, раскачать ситуацию внутри украинского государства. Опять-таки, ГУЛАГУНЕТ сообщает о том, что а, Майдан вполне себе возможно, ФСБшники готовят. Основная задача – это дискредитация Зеленского. Тут, понятно, и Трамп подыгрывает полным ходом. Протесты, хаос в Киеве. Насколько к этому можно быть готовыми и ну, реальный ли это сценарий? Ну, СБУ уже выступила тоже с предупреждением, что могут быть провокации разного рода, и чтобы люди не шли на провокации, потому что это ну, плохо закончится в любом случае, потому что где-то соберутся люди, они там вышлют какого-нибудь э, человека, который придет со и придет просто в, сделает взрыв. Ну, это снова, знаете, как бы россияне снова думают, что Майданы создаются вот так, по щелчку пальцев, да, они до сих пор не понимают природу Майданов и протестов, но пытаться в это будут, конечно, делать, потому что понимают, выиграть на поле боя невозможно, и поэтому пытаются подорвать Украину изнутри, в том числе вот такими действиями. Угу. Я понял. Но вариантов, вы думаете, достичь у них успеха мало? Сейчас украинское общество не находится на той стадии, что их можно поджечь? Ну, нет, конечно. И это, и, это тоже, и это тоже плюс для большого для общества, потому что есть единение народа и власти. Да, у нас есть претензии к власти, как у любого украинца вообще, как бы имеют всегда претензии к власти. Это, это нормально, власть нужно тоже держать в тонусе. Но сказать, что так вот оно будет работать, как хотят россияне, ну, я сильно сомневаюсь, но к этому нужно быть готовым. Тарас Загородний был в эфире канала «Украина сегодня». Спасибо вам огромное. Тарас, всего хорошего. Благодарю.